Доброе утро. Такой проходик. Снег просто забодал вчера. Я еще 100 раз прочищал. Такой туннель получился. Так, я выспался. Сейчас вообще весь разрушился прям к вечеру. Еще калина это в глазу с утра вышло. Мне что-то вообще не нравятся эти двери. Я расстроен. Столько, трудов. Просто впустую впакал. Ну не впустую, как бы, Ладно, сейчас надо затопить и понять, как они работают, сколько тянет. Может, надо больше этих вставлять, может, меньше, фиг его поймешь. Сегодня потеплело, прям на улице, хорошо. 6. Но суббота, воскресенье обещают тут мороз, с понедельника потеплеет. Здесь почти 6. За 2 дня нетопление камина на 2 градуса, причем морозы тут накручивали. То есть нужно было прогреться конструкции, вот она не веет, все влажно. Ну что, вот оно. Посмотрим с чистым мозгом. Мне кажется, надо вот здесь заглушечки сделать, и будет все камильфо выглядеть. Или вообще покрасить в черный цвет надо, и все будет нормально, да? Так, ну вот. Доработал, подпружинил. Подложил металлические эти сюда. Знаете, напоминает это что? Все, не видите, стоят. Это спружиненные. Вот. А зазор такой сделал. В общем, а фиксатор какой-то еще снизу. Это какие-то, может, какие-то фиксаторы на пружины придумают, ой, на петли, чтоб раз так давление. Сегодня еще ветер и задувает обратно. Так необычно наблюдать через стекло движение дыма. Сейчас намыл стекла, чтобы не пригорело ничего. Не знаю, вот этой рибочки хватает, чтобы дым не шел сюда. Вон, видите, по краям. Короче, мало. Надо приоткрыть, что ли, получается. Сюда не попадает. Да, какие-то фиксаторы надо будет. И я так понимаю, что фиксаторы должны быть здесь находиться, чтобы раз приоткрыл, и оно на таком положении зафиксировалось. Я так понял, регулировать тягу мы будем вот этими приоткрытиями. Побольше, поменьше. Не знаю, прорезь это, наверное, придется такое оставлять. Не знаю пока. Режим печки перевели. Давление происходит внутри. Да, за железным листом смотришь и ничего не понять, что тут происходило. Не понимаю, нравится мне это или не нравится. Если есть сомнения, значит не нравится.
Мне это не нравится. Блин. Думаю, есть смысл выкрасить ее в черный цвет только что. Ну, ожидала я, что будет нагреваться профиль. Нет. За счет того, что воздух идет с всех сторон, профиль холодный. Даже холодный, не то что теплый. То есть можно фальш шум закрывать. И еще я понял, сегодня ветер вот дует, ну хотя я приоткрыл, нормально тянет. Надо тягу заводить с улицы. Не хватает воздуха. У меня сейчас закупорено вообще все. Так как-то, знаете, необычно. Через стекло сидишь, ну, стекло, конечно, дает свое. Как-то профиль этот доработать надо. Не пойму. Ну, с ручками я уже здесь понял. Да, еще знаете, что это стекло, жар. Ну, тепло есть, но нет такого жара, как вот прямой огонь, когда. Это, конечно, обалдеть, как это стекло может перекрывать. А здесь надо ручки такие широкие, такие полоски, что ли. Чтобы когда открываешь и держишься за нее, ну, чтобы она выступала немного сюда. Чтобы рукой браться. Что-то такое. Пока ничего не буду делать, надо переспать с этим всем.